Я живу недавно в СССР, а, но э, интерес, э, хочу сказать вот что, и э, ответить, может быть, на этот вопрос, куда смотрит президент. Я хочу сказать, что в Конституции написано, что недра земли принадлежат народу. Правильно? Правильно. Народят. Президент ⁇ это не народ. Да. А -а -а. И говорить, выбрать. куда смотрит президент. Потому что должен народ решать. Мы просто забыли об этом. Мы забыли. Мы, все, мы, мы по старинке думаем. Мы думаем по старинке, когда был еще в Советский Союз. Когда за нас решали. Теперь совсем другое дело. Теперь мы должны решать. И напоминать, кто здесь хозяин в стране. Хозяин в стране народ. Недра народа, водные ресурсы, все принадлежат народу. Все это ерунда. Просто напомнить людям надо, и все.